Здравствуйте, мои хорошие. Просили у меня рецепт от кашля. Вот читаю вам его. Это из моей книжечки, да, старинной книжечки моей бабушки. Итак, лук нарежьте полукольцами. Приготовьте специальную баночку, небольшую баночку. И слоями лук, сахар, лук, сахар, лук, сахар. Закройте плотно баночку, укутайте ее хорошенечко. И поставьте в теплое и темное место. За один день сок выйдет. Употреблять детям внимательно по 1 чайной ложке 3 раза в день, взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день. Это есть природный антибиотик. Вам это все поможет. С Богом, дорогие мои.